Метр за метром цепной экскаватор роет траншею для дальнейшей прокладки газопровода. На первый взгляд может показаться, что технически произвести земляные работы несложно. Однако специалисты обозначают сроки, основываясь и на особенностях грунта, и на ранее проложенных коммуникациях. Очень сложный участок, очень много переход коммуникаций, то есть электрических кабелей, очень много кабелей связи. Вот. И здесь вообще-то и грунты очень такие сложные, поэтому где-то примерно месяц мы будем вести работу. Тамбовская бригада прокладывает газопровод среднего давления. Далее уже котовские специалисты закончат начатые работы непосредственно до места. Специалисты отмечают, погодные условия сегодня идеально подходят для проведения работ. На данный период вообще по климатическим условиям даже удобнее работать, вот, потому что немножко попрохладнее, вот, поэтому производство будет немножко побыстрее идти. Протяженность где-то в пределах 1600 метров и с отводками в 3 местах, то есть на 3 лагеря отвод. Полиэтиленовый газопровод под землей он не разлагается, и гарантия 50 лет. Вот. Только самое главное, чтобы нанести ее правильной привязки на карт, чтобы следующий, кто будет проводить земляные работы, не повредили и все. Работам непосредственно на месте предшествовал большой подготовительный период с поиском источников финансирования и оформлением всей необходимой документации. Сделать отдых в лагере круглогодичным – мечта, которая сегодня становится реальностью, отметил глава города Алексей Плохотников. В этом году в нашем котовских лагерях, в нашем Костре и в лесном городке отдохнуло 1075 ребят. И мы хотим еще развивать, и, конечно, нужен газ. Мы заведем к себе его, и, конечно, в наш лагерь сосед, лагерь епархии Спас, тоже будет с газом. Это, конечно, еще один шаг к развитию. Может быть, даже я буду говорить о круглогодичном посещении детей наших лагерей. По большому счету, это достаточно было трудно сделать. Но в этом году костер будет с газом. Это приятно, потому что уже 2 корпуса мы можем сделать так, чтобы они работали круглогодично. И понятно, что они будут работать только по субботам и воскресеньям. Наверное, скорее всего, это будет наша концепция. Это будут приезжать к нам спортсмены, лыжники, ну и так далее, которые будут заниматься в нашем сосновом бору российском. Приятно. Так что развитие костра ждет впереди и дальнейшее. Екатерина Краснова, Евгений Краснов, Котовские новости.